Я студент КПИ, вот, люблю баскетбол, и как-то получилось у нас, что целый год не функционировала площадка. И ходил каждый день, думал, блин, как так, нет площадки, хочется поиграть в баскетбол. И так получилось, что начал снимать спортивную программу, начал снимать баскетбольные матчи, познакомился с ребятами из федерации баскетбола и предложил им такую идею. Они мне предложили такой конкурс подать туда заявку. Я подал, и вот в итоге получилась площадка то, что вы сейчас видите. Главное, чтобы КПИшники жили хорошо. Баскетбольна площадка функціонувала, О, але баскетболістам так сталося, що сталася баскетбольна площадка непридатною, оскільки щити поламалися і кольця погнулися. Ось Попередній староста зняв їх і намагався якось вирішити це питання, але це не вдавалося. Пізніше за сприяння Петра Олексійовича типу вдалося домогтися того, що нам федерація баскетболу допомогла, за що ми їй дуже вдячні. Ось, і ми ось вчепили баскетбольні щити, кольця і проводимо сьогодні турнір з баскетболу. Ось, для Студентів Національного технічного університету КПІ імені Сікорського. Так що дякуємо Федерації баскетболу. Студентська рада студмістечка це організація, яка постійно діє і працює. Одним із відділів нашої організації є спортивний відділ. І ось на базі цього відділу ми організовуємо різні заходи, одним із яких відбуваються подібні змагання. Зараз трішки холодно, але як бачите, наших спортсменів це не лякає. но количество желающих сыграть в баскетбол в КПА не уменьшается. Это приятно смотреть, да, наверное? Это приятно смотреть, тем более, когда появляются площадки, для меня приятно. И ребята все-таки играют более в уличный баскетбол, это стритбол, 3 на 3, хотя я вижу, они тут и 5 на 5 бегают иногда, но это приятно, так как идет популяризация этого вида спорта. И ребята все больше им нравится и подтягиваются к этому виду спорта. Это приятно очень. Ну, студент, студенты вот здесь вот в КП, это уже не школьники, уже азы баскетбола, наверное, вы видите, что они обладают какой-то определенный уровень мастерства, у них присутствует, да? Ну, я думаю, да, они, наверное, прошли какой-то первоначальный этап обучения в детских спортивных школах, когда обучались в образовательных школах, а сейчас поступив в институт, проявляют, ну, берут свободное время, чтобы просто получить удовольствие от этого вида спорта, приходят на площадку сами для себя уже без тренеров тренируются, играют, получают удовольствие. Если бы такие площадки были там, ну, в, вашем, допустим, вот в вашей юности, то вы бы быстрее бы стали знаменитым Александром Махмачуковым? Ну, я думаю, я стал настолько знаменитым, насколько мне позволяла моя площадка в детской спортивной школе. Шесть раз в неделю было тренировки, мне хватало своей детской спортивной школы, за что я очень благодарен. В мое время она была со временем ее забрали, конечно, дети сейчас тренируются в других школах. И плюс была уличная площадка, мы летом всегда тренировались на улице. Это в каком было месте? Это город-герой Керч, нынче, да, как говорят, аннексированная территория. И тренер мой Александр Соляков продолжает до сих пор работать там с детьми. Ну и у нас была деревянная площадка в Керчи, и плюс асфальтный, да, мы летом выезжали в лагеря, мы участвовали сюда, играли на летних площадках. Но вот такие обновленные щиты, обновленное оборудование. Вот вы смотрите, все-таки красивое. А красиво, она кидается в глаза, очень яркая наша эмблема ФБУ. И уже, уже привлекает интерес, что это, где это, почему вы не прийти и не попробовать. То есть студенты будут, на ваш взгляд, больше играть? В я думаю, да? я думаю, что не только студенты, я думаю, наверное, малыши, помладшие по, по ребята будут приходить уже пробовать себя в этом виде спорта. Да, это наш уже второй год подряд спонсор нашей суперлиги и всего всей Федерации баскетбола. Представитель американской фирмы «Вилсон». она обеспечивает суперлигу, высшую лигу, старается. И думаю, планируют в планах вместе с программой установки щитов думаю, делать подарки еще в виде мечей за год.